одна 20-тысячная фотовспышка. Если мы из них составим достаточно близкий ряд, то мы будем воспринимать как непрерывный свет. Но это было ясно и тогда, по всем, по всем. Ну и вот поэтому, значит, время как таковое, как таковое, это является физиологическим процессом. Из этих самых одной седьмых секунды у нас складывается то, что мы потом называем временем. Это в нашем физическом, в нашем физиологическом восприятии. Ну и вот этот фактор, он его напечатал, выдал. Самое главное, что против него ополчились все, которые по нашим меркам, и по, по меркам, но я вырос в советское время, вот, значит, и так называемые прогрессивные в виде Ленина и многих других, значит, философов, социалистов, так и реакционных ученых. Все объединили свои усилия для того, чтобы сказать, что Мах тут, извините, может, он там что-то и сделал, может, какой-то звук сфотографировал, но что тут он говорит глупости, было, это выражалось откровенным термином. Вот это совершенно точно. Но, значит, если бы, то есть, отсюда вытекало, что Неживая природа и все физические процессы, протекающие в ней, они не имеют того, что называется временем. Времени как такового в природе нет. Есть отдельно процесс, Есть, в конечном счете, интенсивность энергетического обмена. Это то, что и периодичность этой интенсивности. Ну, Земля обращается за год, Земля обращается за сутки, Луна обращается за месяц, вот, и так далее, и так далее. Потом, значит, там, все, эти, все временные деления, все радации измерений, они сводятся к некоторым процессам, которые, для которых их самих это а время как таковое не имеет никакого отношения. Ко времени Эйнштейна появление, это самое начало века, извините, кинематограф уже существовал, его можно было знать. Можно было знать то, можно было знать э, как связь эту, этих всех причинно-следственных явлений совсем-совсем. Но была призна в, в Эйнштейновском что в этой его вот теории относительности, там все-таки фигурировала та самая Ньютоновская позиция о, о времени как о физической величине. Ну вот, значит, когда-то, да, я об этом, об этом писал, значит, что если в вакууме происходят у нас процессы, значит такие, что мы, допустим, колебания происходят как колебательные процессы, которые через, через него каким-то образом передаются, то соответственно значит, для для этого колебания нужно нужно возникновение напряжения, потом это, по аналогии со струной. Потом это напряжение мы отпускаем, пошла струна в движение, проходя точку покоя по инерции, она снова, удаляясь дальше от точки покоя, от, она удаляется и снова приходит, движение переходит в напряжение. Потом происходит возврат. Это, это, это сущность одного колебания. Соответственно, <coughs> во всем этом просто просто-напросто среда, которая, если только, которая имеет определенные значит, физические просто эти показатели, значит, то эти присутствия упругости, потом массы и напряжений этих, этих, упругостей, то вот эти вот, вот эти факторы, которые имеют место имеют место в той среде, которую мы называем вакуум. Когда мы потом переносим это дело все на то, что Эйнштейн назвал теорией относительности, да, по некоторым показателям и тут некоторые совпадения, но считать это фундаментальным, то есть основополагающим как таковым, нет никаких достаточных оснований. Нет никаких достаточных оснований. Ну, благодарю за внимание. До встречи в следующий раз.